Роман Георгич, говоримо Ми сьогодні про Куп'янськ. Мапа Deep State показує, що російські війська закріпилися в житлових кварталах цього міста та зайшли до нього вже не тільки з півночі, згідно даних. Сіра зона співночі дійшла вже до центру міста, тобто там точаться бої. Спілкувалися буквально от щойно перед нашим саме спільним ефіром із Арті Гріном, офіцер артилерійської розвідці у запасі. Він каже: якщо дивитися на карту, так на мапу, то е, там біля Куп'янська ліс, так і одразу починаються житлові житлові будинки. І каже, що організувати оборону надзвичайно складно, якщо це робити, то лише якби в центрі самого міста. І каже, такі дії очікувані. Тобто діпстей часто поспішає скажімо так, із висновками так тобто наразі те, що бачите ви, картина дійсно така, як е, описує, її е, діпстейк, чи ні. Ну, зайшли зашли, купер ну, вони там до садової, практично до вже дополнили. Так, да, по, -по, по частному сектору ну купят, все-таки це не Донецк, не, там, не да, то есть це поселок, ну, город, понятно, но много. много частного сектора. Действительно, частный сектор практически чуть ли не в лесу. С леса зайти это возможно. Просто нельзя было до леса допускать. Это же другой вопрос. То есть там были реальные хорошие системы обороны. Нельзя было россиян давать возможность на правый берег Оскола перебраться. Надо было сразу купировать это направление. Но все же побежали суммы спасать. И Киев. Тот же вопрос тоже без угла. я тогда сказала, что все, идут россияне на Киев, давайте все спасать, все бросили, побежать. Поэтому у нас и проблемы по всему Восточному фронту, потому что слушаем всяких безумных, безуглых и, и безухих, безглазых, кого угодно там. Только слушаем, только не видим саму статистическую задачу россиян. Мы ну, с вами несколько месяцев говорили. Но это все просто. Как угол дома, если посмотрели на карту, сразу увидели, что будет делать Россия будут пытаться расширить сухопутный коридор, а после того, как воды не стало на Донбассе, захватить Славянск. Выход на Славянск, допустим, захват Славянска, выдавливание наших войск Славянска невозможно без захода севера со стороны Лимана. А на Лиман невозможно без контроля Купинска. Естественно, будут двигаться Купинск, Лиман, дальше Славянск, вдоль Оскола. То, что они сейчас делают. Но организовать оборону можно в населенном пункте. В Купинске можно, да, исходя из тех ситуаций, той ситуации, в которую мы уже попали россияне, уже зашли в Купинск, реально, конечно, ее внутри города организовывать, то есть вступать в городские бои уровня Волчанск. Ну, то есть они заползают в город и там остаются, они дальше не проходят. Вопрос в окружении Купинска. Там, может быть, с севера, с правого берега они могут пересечь трассу на Великую дурну могут пересечь трассу на запад, то есть на юг, в том числе, в районе Боровой, они долбят, кстати, в сторону Боровой, не просто так, они хотят отсечь, в том числе, рассечь нашу левобережную группировку на Купинскую и на Лиман. То есть, исходя из карты, там видно, в принципе, логику действия россиян, ее можно просчитать. Вопрос усиления направлений. Есть возможность или нет? Если есть возможность, но не делают, значит, дают. Если нет возможности, почему не ставят строй силовиков? Чего-чего, вот, вот а снять, допустим, бронь силовиков и поставить в районе сотни тысяч правоохранителей в строй, усилив оборонительные наши рубежи, возможно. Почему это не делается? Ну, тут очень большой вопрос. То есть, либо по недомыслию, либо по скудоумию, либо по злому умыслу. Но это будет понятно в ближайшее время. Если начнут сдаваться, если начнут рассказывать, что мы не можем, мы не шмогла, Потому давайте отдадим все и все, что просят. Только дядя, простите, за вот В таком режиме сейчас зелезные человечки включат эту песню, то тогда понятно, для чего тогда не ставятся втрой силовики, не усиливается восточное направление, просто сдается Донбасс, сдается там часть Запорожского сухопутного коридора. Как Еще раз смотрюсь, в ближайшее время это платить. То есть, Чавирня, я вас что им, в принципе, есть сенс, ну. Вони виразувати в глибину самої Харківської області далі мати на увазі, якщо там закуп'янським немає сенсу, їм просто ну, важливо тиснути знову ж таки на Лимацький напрямку і розсікти оце групування наше, як я сказала. Ну, основна задача стратегічна, там в Ми вже сказали, ми вже розказували, тобто на Донбасі немає води. кто-то выпил, как всегда. А вот чтобы подать воду на Донбасс, это надо взять полностью под контроль весь, весь водовод, так называемый Северский Донец Донбасс. Он подавал воду с Под Славянска через Частовьяр, Торецк, Горловка и Донецк, верхнекальмирский водохранилище. Именно туда 200 метров водоподъема. Четыре станции водоподъема разрушены полностью. Но россияне уже взяли под контроль, его практически весь. А вот Частовьяра, через Торец до Горловки. Они уже его практически весь контролируют. Вот. А начало этого водовода до Северского Донца под Славянском. И потому все действия россиян по этому кусту будут крутиться вокруг выдавливания наших вод из славянской промоторской агломерации и контроля именно этого водовода. Потому движение с севера на, на Лиман только через Купинг, основная задача у них будет стоять. С востока на Славянск, на Лиман и дальше на, на Славянск севера, с востока на Славянск со стороны Серебрянского лесничества под давлением Сиверска и выхода на Ямполь то есть это сейчас все идет, они практически полностью сейчас контролируют Сребрянку и Сребрянское лесничество. Это мы последние квадратные километры Луганской области сейчас теряем. С юга подойти к Славянску возможно только под контролем с выходом, допустим, с Часовьяра, они уже выходят с Часовьяра на Дружковку, на Краматорск, вот уже движение то есть, и с запада со стороны Доброполя. На доброполе они сейчас пытаются выходить, то есть там пучкуются в районе Покровска, собираются силы и средства, то есть практически чуть ли не вся вторая волна российского, российского этого летнего наступления техники боеприпасов личного состава разворачиваются в районе Покровска с основной задачей выхода на Доброполе с прорывом нашего рубежа. И вот от Межевой до Доброполя вот так где-то они будут пытаться это, этот участок захватить или взять под контроль. Дальше начнут двигаться ну, часть в сторону Павлограда, а основная часть уйдет на Славянск, на Краматорск. Но ну, это исходя из той карты, которая сейчас видна, и расположение сил средств противника. Ну, посмотрим, но ну, мы, мы всегда практически всегда правильно прогнозируем. Роман Гровичу, політичне керівництво держави зробило заяву і сказали про те, що попереду Україну чекають ще дві важкі наступальні операції Російської Федерації, а три попередні провалились. Тобто, це та що ми наразі спостерігаємо: тиск на покровськ так і в принципі на Донбас. І тоді ще одна хвиля, чи як розуміти ці слова? Нет, ну, то, тут два направления. Покровск и Славянск. Они немножко mm -hmm. разные по, по, уровню. То есть две. И я бы не сказал, еще третья есть. Она развивается, ее надо купировать. Это район Запорожья. С mm -hmm. Василики на, на Каменское и дальше пытаются двигаться в сторону Запорожья, за, занять высоты, в которых можно уже в Запорожье обстреливать армейской артиллерию. Это мы уже тоже неоднократно говорили. Эта операция там развивается темка тем, тем группировкой российских войск, которая была развернута еще летом, они собирались там еще чуть ли не с прошлого лета, в районе Васильевки, то есть это Токмак, Васильевка, и вот движение дальше идет вдоль линии бывшего, бывшей границы Каховского водохранилища, вот они пытаются вдоль нее двигаться в сторону Запорожья. Основная задача, ну, расширение попутного -то коридора, мы это уже с вами говорили, потому, то есть разворачивание наступательных операций у россиян будет от Васильевки до Купенка, то есть от Запорожской до Харьковской области, естественно, вдоль Донецкой области. Хотя это такой Луганско-Донецкий фронт, Запорожско-Луганско-Донецкий фронт, я его называю Юго-Восточный фронт, вот он, он один практически, и, и в принципе мы об этом с вами несколько месяцев говорим, основное движение россиян именно там, основная задача расширения сухопутного коридора, и сейчас задача нарисовалась захвата Славянска, чтобы дать воду, попытаться дать воду на Донбасс, но они все равно не успеют, не то что не успеют, им очень сложно будет выйти на Славянск, это а Во-вторых, даже если мы сейчас бы освободили этот весь, весь Донбасс и освободили этот э, водовод, мы бы его в течение нескольких лет бы не запустили. там все четыре станции водоподъема разрушены российской артиллерией. То есть его восстановить практически нереально, потому что непонятно, куда они рвутся. У російському МЗС Лавров зробив заяву, що європейські військові контингенти в Україні стануть легітимною ціллю для Росії. Ну я так розумію, що це це робиться в рамках гарантії безпеки, які обговорюються для України. Ви кажете, що єдина гарантія безпеки, так це повернення до нашої ядерної так парасолька нам необхідна, і ви кажете, це буде єдиною гарантією безпеки. Але тим не менше питання обговорюються, так і Лавров робить ось такі заяви. А в принципі, як ви вважаєте, чи тут європейці можуть, А наважиться на какие-то такие решительные действия, враховывая эти инциденты, которые были в Польше и Румынии? Понятно, Лавров нахлобучивает какие-то невозможные действия по большому счету. Да не будут они бить по натовским войскам, но не будут побояться ответки. Причем ответка же придет по Лаврову в Москву. Это мы с вами рассказываем об этих анонсистах, которые анонсируют по за углами их где-то анонсируют, переанонсируют, никак не вынанонсируют, в конце концов, хоть одну ракету. А у европейцев ракеты есть. Но ну, любой удар по европейским войскам, если они будут раз, развернуты, вызовет ответный удар по Москве. И Лаврову нечего будет вещать. И тогда, как минимум, остатки этих кремлевских звезд упадут на Ленина. Придется вскакивать хлопцу, бежать обратно в шалаш под, под Питер. То есть тереться там с, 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 отечественниками. Потому вряд ли будет какой-то удар. Ну а то, что нахлобучивать будет, ну нахлобучивать дальше. Ну, никто чего в этом смысле не слушает. Вопрос принятия решений европейцами разворачивания, допустим, на нашем воздушном пространстве, бесполетной зоны, он без согласования, пока на данный момент без согласования с Белым Думом, с Трамповской администрацией невозможен. Ну вот вы представьте себе, что согласует Витков, допустим, разрешение разворачивания сухопутной, сухопутной зоны. Да он обратно при счет то, что ему 50 лет назад отрезали. Вперед, чем примет это решение. Ну то есть это это невозможные вещи в смысле действий как таковых. То есть пока в Белом Доме находится администрация Трампа, вот то, которое он собрал этих ларечников, в основном израильского происхождения ничего не будет. Абсолютно ничего не будет. Если он вернет обратно Помпео с Болтоном, да, тогда может быть. Но Болтона уже тягает по судам. Помпео сидит, молчит себе в трубочку, прекрасно понимая, куда пошел уже Болтон. То есть, то их еще и придавили, чтобы не лезли куда, куда не нужно для Трампа, по крайней мере. Потому я не думаю, что будет принято такого рода решение. Единственный механизм, говорю не то, что механизм, единственное причина, по которой действительно все сразу это решение примут, это если российская ракета, допустим, разнесет высотку где-нибудь в Варшаве или еще где-нибудь, да, когда погибнут там, десятки поляков или других стран, вернее, граждан страны НАТО, тогда вопросов нет, тогда будет принято решение о разворачивании бесполетной зоны и так далее и тому подобное. То есть для того, чтобы ну, хотя бы показать возможности какого-то перехвата российских ракет вне зоны действия, вернее, вне границ натовских, а до этих границ. Опять же, для чего? Для того, чтобы успокоить общественность. Потому что потом же те же поляки, которые похоронят сначала своих сыновей дочерей, отцов, матерей, потом же придут в правительство Польши, начнут за загрузки. брать, а что же вам украинцы предлагали развернуть и перехватить эту ракету где-нибудь над Украиной, а вы ее пропустили. Вот только, только из-за этого может быть принятие какого-то решения, и, конечно, тогда передавят и белые дом в том числе. Рома Григоровичу слідкуємо за подіями та аналізуємо у спільних ефірах. Щиро дякую, як завжди, за детальний аналіз подій, за важливу розмову і за те, що ви приділяєте свій час нашим глядачам. Друзі, традиційно вас закликаю підписатися та обов'язково поширити це відео. Нагадую, що таким чином ви допомагаєте будинку до Романа Світана, могли бачити та чути якомога більше людей. Ще раз всім дякую за увагу і до зустрічі вже завтра в ефірі. Романа Григоровича. Я буду вас чекати. Щиро дякую. До сюди.